Здравствуйте, приветствую. Канал Мастерская 21 Рус. Тут будем делать систему водоснабжения из скважины. Вчера приходил, рисовал, тут считал примерно туда-сюда. Здесь бачок будет стоять, реле тут же будет стоять. Сюда пойдет, тут водорозетки, тут туалет, там это. Потом выйдет это все через стену на кухню. Там котел. То есть горячая вода с котла будет на руку, на рукомойник, в ванную. Тут коллекторы будут стоять. То есть отсюда вода будет распределяться уже на второй этаж, ванную, туалет, туда-сюда. Как бы так. Пока стройка, короче. Черновая еще работа. И продолжение. Вот продолжение мое. Тут работы хватает. Интересная работа. Творческая. Вот тут картина нарисовывается. Здесь быстросъем. Тут тоже краники уже были быстросъем. Ну, то есть у заказчиков уже были. Тут так. Здесь кранник. Вода сюда пришла, чик, и через фильтр пойдет туда. Вот так будет он. Здесь начало. Вот готов уже, считай. Отсюда из скважины вышла и пошла 25-й трубой до сюда. Тут уже розетка нарисовалась одна. Продолжение следует. Тут вот так примерно пока. Оттуда сюда. Тут рабочий бардак. Дядя Валера. Мужик. Тут вот здесь мы собираем коллектор. Там еще один коллектор будет для горячей сверху. Короче, тут и вверх трубы пойдут, но они вверх оттуда пойдут. Все трубы сюда пойдут сейчас. Вот так вот получается. Здесь для посудомойки, для горячего, ну это для кухни, рукомойник туда-сюда, посуду мыть, и для посудомойки. Здесь трубы идут, это уже горячая вода, то есть ванна первый этаж, ванна второй этаж, кухня здесь. Тут ванна первый этаж, ванна второй этаж, кухня, унитаз. То есть последние унитазы и самый последний с большим уже сечением проходит, это заходит в котел. Через котел уже горячая вода туда-сюда распределяется. Как бы так. Тут вот пришлось вверх-вниз. Из-за того, что здесь не было у нас соединений. Ну, наоборот, не получалось. Есть только муфтами там что-то делать, переворачивать. Ну, короче, получилось то, что вот сейчас получилось. Тут сейчас временно пока, чтобы собрать только на проволоке, так собрали. Тут завтра купят, ну, эти, как они, хомуты, да? Хомуты для труб. И на хомуты зажмем так, хоп-хоп, тут тоже. Но они и так вот капитально держатся. Вот так вот, как в подводной лодке, тут труба. Интересная картинка. Завтра продолжим. Тут думали отсюда пустим, поэтому тут еще переиграли все. Короче, проект чуть-чуть поменялся. Там про стиралку еще забыли. Никто про нее вообще не думал. Случайно про стиралку вспомнили, что должна быть стиралка где-то вообще должна стоять непонятно где, внизу, наверху или на кухне. Работа идет. Вот такой натюрморт получается интересный. Тут хомуты поставили уже, все зафиксировали капитально.
все трубы, все указал, куда, что. Вот так тут получается. Целая Санта-Барбара. Опа! Сверху горячий коллектор, снизу холодная вода. Вот так вот. И там через стену уже с той стороны будем работать. А тут стиральная машина. Тут в скважине тоже делаем обвязку. Тут слив общий, с дома можно слить воду. Вон тот краник. Туда еще один слив добавляется. Вон там сейчас он поставит, врезает в эту систему слив еще один. То есть в бане зимой воду взяли, баня замерзает, воду слили, чтобы в бане не это. А это общий краник в дом, вон там, чтобы чуть-чуть уменьшить напор, слишком мощный, насос мощный слишком, как бы, или даже не для этого, а просто закрыл, спокойно там дома работаешь, или насос вытаскиваешь, здесь закрыл, дома вода остается в гидроаккумуляторе, как бы вот так. А там можно баню закрыть или дать, ну как бы удобно, вот так вот. То есть в кессоне тоже делаем, мы тут сейчас доделываем, переделываем чуть-чуть. И в самой бане краник поставим еще. Вот так. Все собрали, все собрали. Гидроиспытания провели. Везде все держит, все отлично. Тут все указали, где ванна, где что. Тут вода отсюда идет. Первый потребитель ванна первого этажа, ванна второго этажа, второй потребитель, потом кухня, только после этого унитазы. И здесь тоже первую горячую воду забирает ванна второго этажа, тут только наоборот. Потом первого этажа ванна и кухня, горячая вода здесь. Здесь для стиралки оставили водорозетку, здесь для посудомойки дополнительно. Как бы тут можно в любое время влезать и поставить фильтр для стиралки от жесткости. Умягчите. Так, здесь все проверили, все отлично держит. Здесь не держало, заново сделал я. И все нормально здесь, короче. Здесь специально проверили, течет, не течет. Фильтр менять удобно, можно закрыть с двух сторон, давление скинуть, взять. То есть не надо воду всю сливать из системы. Спокойно можно. Там вообще закрывается вода, в том, который заходит. Снизу тут краник есть. Тут розетки пока временно так. Тут потом еще автоматы будут ставиться и плавный пуск, скорее всего, будет. Здесь трубы на второй этаж. Там то же самое. Тут для ванны, тут для раковины. Тут проверяли воду, все работает, все нормально. Короче, все отлично. Всем удачи, подписывайтесь на канал и обращайтесь.